Пацаны, такое вот дело. Собираю я события, открываю боксик. Вы понимаете? Вы понимаете, насколько это подло? Знаете почему? Значит, на основном аккаунте выпала тара только на 11 или на 10к, а тут на 1000 кубков. Я офигею, жалко не на видео. Надо будет теперь всегда на видео снимать. Господи, вы понимаете прикол? У меня даже всех редких нету. Даже всех редких нету, но уже есть стара. Блин, и я офигею. Погнали в бой. О, господи. И это уже второй раз. На Блэд Максита тоже выпала тара, только там на 4к кубков, а тут на 1000. Давай, привет, бот. Пока, бот. Или, хотя, наверное, все-таки это был не бот. На-на-на. Понимаете, как мне подфартило? Да, а вот с Броком не подфартило. Двоялка жетонов. Господи, я сейчас понимаю, какой бедный Рома. У Ромы сейчас 7 кубков 800, нет ни одного мифика. У меня сейчас 1000 кубков, есть мифик. Ой, залагал. Обравил. А, залагала. О, отлагала. И мне подхватило, я успел здесь скриншот. Выйти из клуба. Искать клуб. Рома, Марта, Муха. Вступить. Пусть Рома офигеет. Смотрите, вот он, Рома. Он последний выпал Леон. У него нет мификов. 7 кубков. У меня 1000 кубков. Мифик. Блин, как Роме не везет. Блин, мне жалко Рому. Кому тоже жалко Рому, пишите хэштег жалко Рому. Наверное, кстати, Рома и напишет. Ладно, вот такое вот получилось видео. Всем спасибо за просмотр. Всем пока-пока.